Добрый день, дорогие святые. Рад вас приветствовать и сегодня также. И поэтому я жду вас. Добро пожаловать. Подключайтесь. Вы можете написать что-нибудь, если вы уже в эфире. И я убежден, что сегодня у нас будет прекрасное время. Я убежден, что сегодня Бог также нас благословит сильно. И сегодня я буду говорить о той же самой теме под названием «Продолжай». Я буду говорить о той же самой теме под названием «Продолжай». Мы начали это в прошлый раз, и я правда был сильно благословлен этой темой. Я был благословлен весьма. И я думаю, что вы также были благословены. Слава Богу. Поэтому также и сегодня у Бога есть что-то для тебя, у Бога есть что-то для меня. Бог будет говорить в твое сердце, Бог будет говорить в мое сердце, и я убежден, что по окончании и ты, и я будем благословены. Это история о Захарии, об отце Иоанна Крестителя и об Елизавете. Они были священниками Богу. Они служили Богу. Да, будем продолжать сегодня. Продолжаем. Да, и так оно есть, продолжаем. И, как я говорю всегда, не забывайте делиться эфиром или же в конце писать какие-то свои замечания, ремарки или отзывы, или что-нибудь пишите. Это всегда хорошо, это ободряет, это также помогает немножко какие-то вещи скорректировать. Спасибо большое. Итак, есть один стих в Библии, который, это в притчах написано, 13-12. Написано такие слова, что надежда долго не сбивающаяся томит сердце. И когда мы смотрим на историю этого священника, Захарии, и на историю с его женой, что они были священниками Богу, они служили Богу беспорочно, они продолжали служить Богу. Настолько, что Библия говорит нам, что они уже были в летах преклонных. Но у них не было ребенка, у них не было детей, у них не было того, что они могли ожидать. Они ожидали, они хотели иметь ребенка, но у них не было этого. Но однако Библия говорит нам о том, что Захарий, когда пришла его очередь войти для того, чтобы кадить, то есть для того, чтобы служить Богу, он вошел. Знаете, он не роптал. Он там не, знаете, не попадал в истерику, он там на Бога не обижался, но он служил Богу. Как же, святые Божьи, как же в наши дни это важно, чтобы мы продолжали служить Богу, невзирая на определенные трудности, которые мы встречаем, невзирая на какие-то сложности, с которыми мы сталкиваемся. Захарий продолжал нести свое служение как священник. Он продолжал служить. Брат мой, сестра моя, дорогие, продолжай. Труд твой не напрасен. Продолжай. Бог знает о твоем труде. Бог видел Захарию. Возможно, я не знаю, думал ли Захарий о том, что Бог его забыл, я не знаю. Но Бог точно помнил о Захарии всегда. И Библия говорит нам здесь, это в первой главе Евангелия от Луки. Библия говорит нам, что когда Захарий молился, когда он служил верно, в порядке своей очереди, и он вошел, тут очень важно, он вошел, как было обыкновенно у священников в храме, для того, чтобы он мог служить. Он был священником. В чем функция священника? Функция священника это был своего рода посредник между Богом и людьми. То есть он брал нужды народа, их ситуации, грехи и так далее, он приносил перед Богом. И он брал весть от Бога для людей, и он это приносил людям. Вот своего рода, он был своего рода посредником между Богом и людьми. И здесь
написано здесь, что когда он служил, послушай, во время служения ангел появился Захарии. Продолжай служить, и во время того, как ты продолжаешь по жизни служить, Бог выйдет тебе навстречу. И написано здесь, 11 стих. Тогда явился ему ангел Господень, стоя по правую сторону жертвенника кадильного. Захария, увидев его, смутился, и страх напал на него. Ангел сказал ему: не бойся, Захария, ибо услышана молитва твоя, и жена твоя Елизавета родит тебе сына, и назовешь ему имя Иоанна. И будет тебе радость и веселье, и многие о рождении его возрадуются. Ибо он будет велик пред Господом, не будет пить вина и секера, и Духа Святого исполнится еще от чрева матери своей. Итак, ангел явился Захарию, когда он служил. Ангел, послушай, мы не знаем с тобой, мы не знаем, что ангелы, они уже вот идут. Так что не переставай служить, продолжай. И ангел говорит такие слова: не бойся, Захария. Почему? Ну, потому что стихом выше написано, что Захария, когда он увидел ангела, он смутился. И уже от смущения страх напал на него. То есть страх был результатом того, что он смутился. Он попал в замешательство. Он начал волноваться. Он не понял, что происходит. И от этого страх напал. Вы помните Евангелие от Иоанна, 14 главе, стих 1, написано: да не смущайся сердце ваше, потому что смущение приносит страх. Написано: да не смущайте сердце, но верьте в меня и в Бога верьте. Смущение противопоставляется вере. И Захария смутился, и страх напал. Но мы с вами знаем, что страх, он сковывает. Страх мешает нам получить от Бога то, что Бог имеет для нас. Поэтому ангел говорит ему такие слова: не бойся. Не бойся, ибо услышана молитва твоя. Я лично, когда читаю Библию, в этом месте я понимаю так, что ангел пришел с вестью о том, что услышана молитва твоя. Но встретив, что Захария начал бояться, ангел сказал: не бойся. Я же не думаю, что с неба Бог сказал: иди к Захарию и скажи ему: Захария, не бойся. Ну, в смысле, как-то теряется. То есть, послание было: Захария, молитва твоя услышана. Но когда страх напал, поэтому послушайте, дорогие, нам нужно убрать страх со своего пути. Нам нужно убрать волнение, переживание. Для того, чтобы то, что Бог приготовил для тебя и для меня, оно могло прийти в твою жизнь и в мою жизнь. И ангел говорит ему: не бойся, услышана молитва твоя. Извините, мы же не видим здесь, чтобы Захария молился. Это говорит о том, что у Захарии была молитвенная жизнь. Не обязательно здесь этот раз молиться, чтобы мы видели, что он молился. Это был человек, который хотел иметь ребенка, поэтому, скорее всего, они об этом всегда молились. Он просил. Но в это время он служил людям, дорогие. Иногда нужно, нам с тобой, иногда нужно немножко переставать заботиться о своих нуждах, переставать заботиться в смысле, переставать только молиться о себе. Временами перестань молиться за себя. Возьми за кого-то молиться. Начни служить другим людям. Начни служить другим людям. Перестань фокусировать все внимание. Только моя нужда-то нет. Бог, здесь мы видим, что Захарий, он здесь не молился, как священник. Он служил людям. И Бог пришел. Услышана молитва твоя. И Елизавета, жена твоя, она родит тебе сына. И дашь ему имя Иоанн. Он будет велик. Он не будет пить ни вина, ни секера. Он будет исполнен Духа Святого. Он принесет тебе радость. То есть Бог дает также определенные обетования, которые сопровождают рождение этого ребенка. Иоанн, конечно, услышал это. И история говорит нам о том, что Иоанн начал просто спрашивать: почему это, как это будет, как это произойдет? Я же не пойму, я вроде бы старый.
Послушай, настолько мы привыкаем с тобой, с нашими ситуациями, с нашими невозможностями, мы думаем, что то, что нам невозможно, тоже невозможно Богу. Нет, дорогие, то, что нам с тобой невозможно, возможно Богу. И так как это возможно Богу, значит, это возможно нам, так как мы с тобой верим тому же Богу. Другими словами, я скажу просто такую фразу. Верующему все возможно. Почему все возможно верующему? Потому что он верит Богу, которому все возможно. Итак, ангел говорит: Захария, из-за того, что как-то ты начал со мной чуть-чуть спорить, ты будешь молчать. Ты будешь молчать. Ты будешь молчать. И это стих 20. И вот ты будешь молчать и не будешь иметь возможность говорить до того дня, как это сбудется. За то, что ты не поверил словам моим, которые сбудутся в свое время. И написано, что после этих дней, 24 стих, зачала Елизавета, жена его, и таилась 5 месяцев. Слушайте, и говорила: так сотворил мне Господь в дни эти, в которые презрел на меня, чтобы снять с меня поношение между людьми. Значит, об этой семье шло неправильные вещи, говорили неправильные. Знаете, люди, это естество человеческое. Мы привыкли судить, мы привыкли давать оценку всегда, мы привыкли пытаться все знать. У них нет детей, потому что. У них этого нету, потому что. У этого служителя этого нету, потому что. И так далее. Ребята, дорогие братья и сестры, друзья, мы не всегда все знаем. И мы не можем все знать. Иногда даже люди знают больше о тебе, нежели даже ты сам о себе знаешь. Как так? Поэтому не судите преждевременно. Не судите, просто ты не знаешь, почему так. Но, однако, люди уже приклеили им бирку. Написано, что она здесь. Она таилась, потому что люди настолько, это уже было как поношение. И если вы читаете 36 стих, написано здесь, что ее уже звали неплодной. То есть вместо ее имя обыкновенное, как Елизавета, ее просто уже обзывали неплодной. Вот она неплодная прошла. Вот жена священника. Тут он молится, а у самого вот жена не рожает. Тут он за всех молится, а у сам иногда попадает в болезни. Так молится, а у него самого того нету. Такие вещи иногда происходят, люди будут говорить. И самое интересное, то, что люди говорят, потом они до вашего слуха доходят. И цель, дьявол это все устраивает, цель для того, чтобы ты, услышав это, разочаровался в Боге. Или же обижался на Бога. Или же просто потерял силу. Или же падал духом. Почему? Потому что надежда, которая долго не сбивается, она томит сердце. И так как она у тебя уже долго не сбивается, у тебя есть такой, как бы, чуть ли не все, я устал. Сколько можно служить, сколько можно этому Богу жертвовать, сколько можно своим временем жертвовать, сколько можно людям служить. И все равно люди неблагодарны. И так далее. То есть ты начинаешь какие-то вещи такого плана думать. Не стоит этим заниматься. Продолжай служить. Наша тема, ты же помнишь? Продолжай. Продолжай. Поэтому пусть обзывают, пусть говорят. Пусть говорят. Есть даже такая передача у Малахова. Пусть говорят. Ничего страшного. Ты делай свое. Продолжай служить. И написано здесь, 57 стих. Елизавете же настало время родить, и она родила сына. И услышали соседи и родственники ее, что возвеличил Господь милость свою над ней, и радовались с ней. Конечно, я не уверен, что родственники тоже так об этом говорили, что она бесплодна и так далее. Но, знаете, знай одно. Те же люди, может быть, не все, но часть людей, которые над тобой смеялись, которые думали плохо о тебе, которые, возможно, обзывали тебя, которые уже тебе какую-то кличку придумали, те же будут радоваться с тобою, когда они увидят,
что Бог дал ответ тебе. Те же люди, они придут сразу радоваться. Поэтому не обращай внимания. Иди дальше и продолжай. И тут очень важный момент, я хочу показать нам всем. И когда в 8-й день пришло время обрезать младенца, и хотели назвать по имени отца его Захарии. Потому что по традиции, когда ребенок рождается, мальчик, дают имя отца. Дают имя отца. Поэтому, естественно, родители пришли, все родственники, вернее, пришли, хотели назвать имя отца. Но здесь интересная ситуация. Как только они об этом начали думать, стих 60, на это мать его сказала нет, а назвать его Иоанном. И сказали ей, как никого нету в родстве твоем, кто назывался бы этим именем. И здесь я хотел немножко остановиться. И обратить ваше внимание. Имя Захария означает тот, о ком вспомнил Иегова, или же тот, о ком вспомнил Господь. Я думаю, что это был бы самый лучший момент, чтобы назвать сына его же именем. Ведь Бог только что вспомнил. Ведь Бог вспомнил о нем. Бог увидел его верность. Бог проявил любовь, Бог проявил благость и благодать. Но жена говорит, нет, имя ему будет Иоанн. Знаете, есть определенные традиции. Иногда мы настолько зажаты в своих традициях, к чему мы привыкли. Мы привыкли, что только так. По-другому мы не делаем. По-другому нет. В нашей церкви мы только это так делаем. В нашей семье только так. В нашем доме только так. Послушайте. Иногда у нас настолько жесткие традиции, что даже Духу Святому ничему туда прибавить нового. Настолько иногда традиции жесткие, что даже Бог не может ничего туда поменять. Ничего туда, какие-то перемены произвести. Здесь мы читаем, что ангел говорит, он говорит Захарии, что жена твоя, она родит сына, но ты дашь ему имя, не твоего имени, ты дашь ему другое имя, ты дашь ему имя Иоанна. Ты дашь ему имя Иоанна, но у него же в семье Иоанна же не было. У него же в семье Иоанна же никогда не было. Как? То есть не он сам, не Иоанн, он сам Захарий, и иногда давали имя влиятельного родственника. Но нету Иоанна у них. Он Захарий, дай имя Захарий. Ангел говорит, послушай, дашь имя Иоанна. Настолько иногда трудно, когда Бог что-то тебе вкладывает, что новое, по-другому, начинать это делать, когда все остальные, все привыкли, все знали, все привыкли, что по-другому делается. И тебе приходится идти против течения. Тебе приходится словно просто биться, словно ты плачешь. Господи, ну как? Это же ты мне сказал, это же ты мне дал. Ну как же? Они не понимают, они не принимают. Как же мне быть? Дорогой, продолжай. Бог сказал тебе, Бог знает, почему Он сказал тебе это. Продолжай, не падай духом. Если Бог тебе это сказал, ты имеешь уверенность, ты проверил, значит, имей дерзновение. И здесь я хочу показать еще одну вещь, очень маленькая. Смотрите, когда спрашивают, когда говорят, мы его назовем Иоанном, Захарий не мог говорить. Именно жена отвечает, называть ему, имя ему будет не Иоанн, не Захарий, а Иоанн. Стоп, вопрос. Извините, когда ангел разговаривал с Захарией в храме, там
Елизавета не е била. Там не е била Елизавета. Как жена об этом узнала? Как жена об этом узнала, об этом имени? Послушайте, насколько важно семейное единство в откровении. Насколько важно семейное единство. Захарий принял это послание, он принял это откровение, то, что Бог ему сказал через ангела. И, скорее всего, Захарий об этом поделился с Елизаветой. И Елизавета поверила мужу. Эта семья, они стали вместе в связку. Они стали вместе за одним откровением. Настолько важно, мы видим здесь единство откровений. Мы видим, что откровение стало не просто откровение Захарии, это стало откровение их семьи. Они начали беречь вместе это откровение. И когда попытали пошатнуть это откровение, когда попытали пошатнуть, потому что здесь написано, что сказали ей, никто в родстве твоем, никто так не назвался. Знаете, они сначала попытались говорить, но Елизавета сказала, нет, имя будет Иоанна. Дорогие, если бы в наших семьях, если бы мы держались вместе откровением, если бы мы, и мужья, и жены, мы могли быть вместе, в единстве, чтобы не было так, что у того свое откровение, у мужа свое откровение, у жены свое откровение. Да, в каком-то служении мы понимаем, что так или иначе есть какие-то служения, какие-то вещи в жизни, какие-то хобби, какие-то вещи, да. Но я имею в виду в общем, в направлении по жизни, как идти по жизни, как идти по жизни вместе. Захарий и Елизавета, они имели это откровение. Елизавета приняла то, что Бог показал Захарии. Елизавета приняла это. И когда спросили, как назвать, жена сказала, назвать Иоанном. Что означает Бог милостив. Хотя здесь было бы правильно, даже хорошо назвать бы, что вот Бог вспомнил, что означает имя Захария. Да нет. Бог милостив. Бог милостив. И как только жена подтвердила, что все, имя Иоанн, они теперь повернулись к мужу. Дьявол, знаете, попытается всегда пошатнуть твое откровение. Если есть единство в семье, пошатнуть это единство. А точно ли сказал Бог? А правда ли сказал Бог, что именно так? Вот где всегда есть враг, который желает принести разделение в откровении. Это может быть откровение внутри церкви, внутри команды церкви. Это может быть видение, которое ты имеешь, не всегда церковь. Это может быть у тебя есть видение на уровне предприятия, которое ты получил. Как хорошо, чтобы те, которые с тобой, они могли взять это видение и защищать это. Когда к ним придут, скажут, нет, в этом предприятии мы идем так. Настолько это важно, дорогие, что мы держались вместе, что мы шли вместе. И потом они начали спрашивать знаками своим у отца, как бы он хотел назвать его. То есть вот, смотрите внимательно. И начали спрашивать, а как бы ты хотел? То, что там жена говорит, что Иоанн, там, мало ли там, что с ней, с этой женой. А как бы ты хотел назвать, дорогой Захарий, как бы ты хотел назвать? Слава Богу за Захария. Дорогой, если Захарий не мог говорить, это же не означало, что он не мог писать. Повторяю, если Захарий не мог говорить, это же не означало, что он не мог писать. Всегда есть что-то у тебя, которым ты можешь пользоваться. Всегда. Не обращай внимания на какие-то слабые стороны. Что я не могу, потому что потом не. Посмотри, есть что-то другое, которое ты можешь делать. Захарий не мог говорить, но он мог слушать, и он мог писать. Вартимей, слепой, он не мог видеть, но кричать зато как умел. Слепой Вартимей, он не мог видеть,
но кричат, вернее, орать как мог. Ой, он мог кричать хорошо. Поэтому всегда у тебя есть что-то. Итак, они спрашивали него. И Захария подтвердил. Захария сохранила единство откровений. Он сохранил это вместе. Он говорит, нет. Он попросил досечку, ему дали досечку, он написал. Имя ему, или же звать его Иоанн. Звать его Иоанн. Бог милостив. Святые, я завершу сегодня на этом месте, потому что в этой теме слишком много откровений, то, что Бог открывает, чтобы вы просто могли это видеть. Но запомни одно, продолжай служить, продолжай идти за тем видением, которое у тебя есть. Может быть, это не в плане церкви, не в плане духовности всегда. Может быть, это в бизнесе, может быть, это какое-то направление у тебя есть. Не сдавайся, продолжай. Делай то, что ты можешь. На пути ответ придет. И когда будут атаки на то, что у тебя есть, запомни одно. Запомни, Бог на твоей стороне. И то, что Бог даст тебе, принесет радость. Написано об этом, что ради Симея, назовешь ему имя Иоанна, и тебе будет радость. Послушай, то, что дает Бог, если Бог тебе что-то даст, это должно тебе принести радость. Бог не дает что-то такое, которое тебе будет просто мучить тебя, ты в мучении, сердце исчезается, у тебя сердце кровью обливается, зато Бог дал. Но я, честно, что с трудом я этому верю. Как-то я понимаю так, что то, что Бог даст, я не говорю, что будет легко. Возможно, трудно будет, но у тебя будет радость от того, что ты делаешь, от того, что ты предпринимаешь. Будет какое-то удовлетворение внутреннее. Ты, возможно, уставшим будешь. Ты будешь уставшим, но в сердце будет такое внутреннее удовлетворение. Вот о чем речь идет. И если вы семья, послушайте, я хочу говорить к семьям, старайтесь иметь одно откровение, идти вместе. Не позвольте врагу сеять разделение между вами. Не позволите никому, даже тем родственникам, которые сказали, как назвать, жена сказала, Иоанн, они сказали, а ты, как бы ты хотел, чтобы назвали. Не позволь этому быть. Вы вместе, муж и жена, одна плоть, идите вместе. И пусть Бог благословит тебя, Бог благословит нас всех. Итак, дорогие, я благословляю ваши дома, я благословляю ваше служение, ваши церкви, благословляю ваш бизнес, ваши дела, вашу жизнь. Пусть милость Божья будет над вами, пусть сила Божья проявляется через вас и вокруг вас. Пусть кровь Христа покрывает ваши дома полностью, обеспечение от Бога приходит. Пусть все ваши нужды, они покрываются Богом. И, пожалуйста, не забывайте, Иисус все еще на троне. Ты был сегодня благословлен, пожалуйста, поделись эфиром, чтобы также и другие были благословены. По окончании ты сможешь написать какие-то свои отзывы и так далее. И, как говорится, не забудь поделиться или же лайкнуть. Пусть Бог благословит тебя. Встречаемся в следующую пятницу. Иисус на троне. Он Господь и Он среди нас. Аминь.